У нас есть уникальная возможность. Человек, который закрыт для рекламных сообщений в эпоху стабильного рынка, человек, который не хочет слышать рекламные сообщения, потому что у него, в принципе, уже сложился набор. То есть он покупает Бонакву и он ее будет покупать. Тут он открылся для рекламных сообщений, потому что он понимает, что Бонаква его уже чем-то не устраивает. И тут шанс для того, кто хочет атаковать позиции. В результате потрясений мы притаимся и подождем то очень большая вероятность того, что в результате очень сложно будет компенсировать эти потери, которые будут происходить в кризис. На самом деле рецепт кризиса от меня такой, что не старайтесь изменить медиа, это не поможет, старайтесь изменить коммуникации. Если вы верите, что можно найти какие-то нестандартные ходы с точки зрения интернета, безусловно, это работает, но это работает для определенных аудиторий и определенных брендов. Но мы видим, что и по миру, и в Украине, Большинство рекламодателей голосуют своим бюджетом именно за телевидение. Наверное, это потому, что у них есть данные о том, что это работает. Все спрашивают, а вот насколько реклама эффективна, когда показывают огонь, горящие шины, трупы, вот вообще, насколько люди видят эту рекламу, слышат, насколько целесообразно в этом информационном поле, в принципе, пытаться донести какие-то сообщения. Что мы видим? Что даже при достаточно взвешенной, скажем так, рекламной активности в конце 2013-го, в начале 2014-го года всплеск продаж был. Да, мы понимаем, что сезон тоже играл свою роль, но определенно, определенно есть отклик от рекламной поддержки даже в э, вот в этом вот не супер позитивном информационном поле. То есть люди рекламу слышат. Главным медиа с самым большим доверием является ТВ. Поверьте, что это действительно так. Мы убеждаемся даже в этом году и видим это, что очень многие бренды, которые выходят на ТВ, они чувствуют не просто доверие к себе, а главное то, что считается, что если ты появляешься на ТВ, это значит лидер, ты значит не все так плохо у тебя, и действительно ты, у тебя, ты, ты, хорошо себя чувствуешь. Пока Фокстрот был в растерянности, как бы, да, то есть мы пошли на войну, мы воевали. А, шли с 10 секундниками, ну там при относительно небольших затратах на рекламу, потому что там мы шли там, около 200-220 рейтингов в неделю, десятки короткие. Мы сумели добиться того, что наши продажи в их сильно выросли и по GFK, и почему угодно. И мы сейчас как бы номер один, как бы, и вот фу дальше тоже воюем достаточно посмотреть на мнение выдающихся людей да вот генри форд когда-то сказал что сокращать затраты на рекламу чтобы сэкономить деньги все равно что останавливать часы для того чтобы сэкономить время в принципе с моей точки зрения одно этого высказывание должно хватить любому рекламному агентству чтобы убедить своих клиентов дать больше денег инвестировать не сокращать